Благодарим да, да, да. Воскресную Школу Храма Луки Крымского. Я хочу сейчас обратиться ко всем деткам в зале. У нас сегодня концерт-конкурс. И появляется маленькая сложность. С одной стороны, каждый выступает. Он волнуется перед своим выступлением, а потом «я выступил» и уже куда-то убегает. Но сегодня воскресенье. Сегодня собирается Воскресная Школа. А Воскресная Школа — это урок. И здесь в зале для всех для вас, дорогие детки, у нас еще один урок. Девочки, вот вы меня и слушаете. Это урок. Урок умения слушать и слышать. Не только то, что ты сам говоришь, но слышать и педагогов, слышать всех, кто выступает на сцене. Потому что слово — это наше самое большое сокровище. И я хотела бы, чтобы вот этот концерт вам запомнился как один из лучших дней и уроков воскресной школы. А для этого нужно сосредоточиться и внимательно послушать все то чудесное, что совершается на этой сцене. Потому что все готовились и несут все самое сокровенное. Зрители, слушатели, детки, услышьте все это. А сейчас я на сцену приглашаю воскресную школу храма Марии Египетской. У них будет не очень длинное выступление, но я думаю, вас порадуют и песни, и все, что придумали другое. Руководитель воскресной школы Наталья Сергеевна расскажет вам, что подготовила воскресная школа. Спасибо, Господи! Наша команда называется «Незабудки». Это девиз наш «Дружба и любовь согревают сердца» делам не будет конца мы начинаем маленькие дела наши наши маленькие детки еще не знаю что такое сцена так что вы пожалуйста им помогите как можно больше хлопайте и пусть им принесет радость выступления первый выступает у нас задорожный поля ему 4 годика. он очень долго учил но я думаю что у него получится называется стих из Соловьиных. соловьеных Букетик, живих квіточок. Ми, ми просимо Бога, єдиного Бога. Покри нас малих квіточок. Ми хочемо, щоб діти, щоб діти святинні любили, щоб вони чули Божий звір. Ми любимо Бога, єдиного Бога. Он це любові, то він.